Здравствуйте, наши маленькие телезрители, а также их родители и сен-мессес. В эфире программа «Бергаляп Иряник», программа для тех, кто любит учить татарский язык. А помогает нам учить его легко и весело наши команды, с удовольствием их с вами знакомлю. Сегодня в кресле игроков семья Фейзрахманова, Зухра и ее мама Алия. И семья Сабирзяновых, Алия и ее папа Алмаз. Любимое занятие Алии – учить стихи. Она участница многочисленных конкурсов, и зрители хорошо принимают ее творчество. Давайте посмотрим. Әйтәле күбәләк, сөйләшик бергәләп, бу кадәр күп очып, армысың син ничек? Ничексең тормышың, ничек көн күрмешең? Сөйләп бирче тезеп, табаламсың ризык. Бик матур булды бу чыгыш. Алия, какие поэты тебе нравятся? Чьи стихи ты любишь читать? Габдулла Тукай, Роберт Миннулин, Ялдас Миннулина. А какие стихи нравятся? Ну, помнишь какие-нибудь названия? Үз илемдә, уйнатма, бала белән күбәләк. Мы поняли, что это стихотворение тебе особенно нравится, и это было прекрасное исполнение. Алмаз, ваша дочь уже пишет стихи сама? Беркин язып караган, ләкин әти әлегә булмый, ләкин миңа калса аның тырышлыгы бар, аның хыялы да, үзенең максаты да бар, аның тырышлыгы да бар. Шигырьгә килгәндә үзе менә ятлый, үзе өйрәнә, әйтергә кирәк, гимназиядә аның нәфис сүз буенча остазы дип әйтик, укытучысы безнең легендар Эльмира Хамматова. Аңа белем бирә. Вот такие наставники есть у наших сегодняшних героев. Желаем вам дальнейших успехов. Биг Зурахмат Сергакилюгазишин. А во второй команде Зухра. Она с 4 лет занимается народными танцами, синхронным плаванием. Она активистка класса и просто большая молодец. Зухра, скажи, пожалуйста, сложно ли совмещать и народные танцы, и синхронное плавание, потому что это, два абсолютно разных занятия? Синхронное плавание – это танцы на воде. И мне совсем не трудно сразу с двумя заниматься. Очень здорово. Алия, насколько я знаю, у вас 2 дочери, и младшая дочь очень творческая, а старшая похожа на нее? На самом деле они совершенно разные, совершенно разные. И можно сказать, говоря о Зухре, о том, что она очень ответственная. Она ни влево, ни вправо никогда не меняла свой выбор. Если у нее что-то не получается, она добивается этого. Она может до 3 ночи писать диктанты и так далее, пока у нее не сложится на отлично. У нее даже, можно сказать, синдром такой отличник, да, перфекционист, камилликкә тырышучы бала ул. Һәм шулай берлеге белән мин аны горурланам. Настоящий молодец. Большое спасибо, что сегодня к нам пришли. Мы познакомились с нашими командами, а сегодня мы будем говорить об одном из самых любимых наших мест. Это квартира, фатир. В эфире программы «Бергаляп Иряник». Правила первого тура очень простые. Уважаемые команды, сейчас вы услышите рассуждения детей, которые говорят о разных местах в нашей квартире. Ваша задача угадать, о чем же идет речь. Вопросы мы будем задавать поочередно. За каждый правильный ответ вы получаете 1 балл. Готовы, Азер? Готовы. Смотрим. Там есть кровати, полки, цветки. Там есть кровать, и у нас там в доме 2 кровати. Там. Мы всегда там спим. Иногда мы там смотрим телевизор. В сказке Чуковского оттуда выходит мой дадыр. Итак, Алия, в каком же месте мы спим? Спальня. Уверена? Спальня? Да. Я принимаю этот ответ. Это правильный ответ. 1 балл получает твоя команда. Спальня по-татарски «Йоқы бөлмәсе». Продолжаем с Зухрой. Зухра, внимательно смотрим на экран. Там есть камин, диван, дерево искусственное. Самая большая комната в доме. И с работы или школы, или садика возвращаются, мы всегда там смотрим телевизор или общаемся на диване, там сидим. Вешают картины, ставят диваны, включают музыку и встречают гостей. Итак, Зухра, о чем же шла речь? Гостиная или зал? Гостиная или зал? Я принимаю этот ответ. Это действительно гостиная. Аплодисменты. 1 балл достается тебе. Гостиная по-татарски
Хунах бульмесе. Мы продолжаем нашу игру и внимательно смотрим на экран. Мы хотим там сделать ремонт, чтобы там были обои розового цвета. Ну, светлый розовый цвет. Ну, там есть снегушек полно там. Там сбоку 2 постели, шкаф. Там 3 деревца стоит на нем. Это где разбросанные игрушки повсюду и детские кровати. Когда мама заходит туда вечером, обычно ругается, потому что там постоянно беспорядок. Мы там делаем уроки, мы там одеваемся. Итак, Алмаз, в какой же комнате мы делаем уроки, там разбросаны игрушки, и, Да. конечно, мы там играем? После слова «беспорядок» мы поняли, что за комната – это детская. Это детская. комната. Но вообще, вы ругаете детей за беспорядки? Не ругаем так, ну, конечно Но же, замечания делаете. замечания делаем, учим, что за собой надо всегда убирать. И это очень здорово. Кстати, это был правильный ответ. Аплодисменты. 1 балл вашей команде. Это детская по-татарски балалар бульмяся. Ну что ж, продолжаем с вашей командой. Внимательно смотрим. Мама больше всех там бывает. Она берет в плен и не отпускает иногда по полдня. Ну кого еще там мы кушаем, смотрим телевизор. Чтоб там на завтрак, на обед или на ужин готовить. Где мы едим и где тарелки кладем. Это где нам готовят и где есть холодильник, плита и микроволновка. Духовка, еще холодильник с морозильником. Итак, Алия, где же находится тот самый холодильник с морозильником? Ну, на самом деле, это прям мой вопрос. Да, это мамина комната, все говорят, кухня. Но на самом деле это действительно мамина комната или по-другому кухня, которая по-татарски будет аш бульмяся. Ну что ж, мы продолжаем. На очереди 5-й вопрос, поэтому берем игрушки в руки. Сейчас ваша задача досмотреть до конца видеоролик, услышать мой вопрос, и только после этого, кто первый нажмет на игрушку, тот и будет отвечать. Внимательно смотрим. Я думаю, что там хранятся какие-то вещи. Там лежат варенье, яблоки, щетки, удочки, велосипеды. Все ненужное. Маленькая комната, и там хранится сахар, мука. Туда убираем летние вещи. Итак, о чем шла речь? Захра была первая. Захра? Кладовка, темнушка. Кладовка или темнушка? Я принимаю этот ответ. Алия, давай услышим твою версию. Чердак. Чердак. Я принимаю оба ответа, но ближе всего к правильному ответу были Зухра и Алия, потому что речь шла о чулане, щолан, и именно вам достается 1 балл. И со счетом 3-2 в пользу Зухры и Алии мы переходим во второй тур нашей программы. В эфире программа «Бергаляп и Ряник». Давайте вспомним слова на тему квартира, которую мы сегодня выучили. Итак, Зухра, как будет по-татарски спальня? Йокы бөлмесі. Дерес. Алия, как будет по-татарски гостиная? Кунак бөлмесі. Верно. Зухра, как будет по-татарски детская? Балалар бөлмесі. Именно так. Алия, как будет по-татарски кухня? Аш бөлмесі. Аш бульмесе щеннанда. И Зухра, как будет по-татарски чулан? Щелан. Верно. Ну что ж, уважаемые команды, сейчас на экране появятся те самые места, о которых мы говорили. Это детская, это кухня, это чулан, но в разном порядке. Ваша задача запомнить их расположение, у вас на это будет 15 секунд, и потом ответить на все вопросы. Итак, готовы? Алайса ихтибар белән карыйбыз 15 секунд. Итак, время вышло. Алия, начнем с тебя. В какой ячейке находится детская балалар бульмасы? Сигізінші. Сигизенще. Давайте открывать 8-ю ячейку. И там действительно детская. Аплодисменты. 1 балл. Итак, Зухра, в какой ячейке находится кухня? Ош бульмасы.
Беренче. Birinchi son астында o'shabыз birinchi sonni ham tekshiramiz. Анда shundan da osh bo'lmasa, это правильный ответ. Алмаз, играем с вами, в какой ячейке находится чулан? Чулан находится под номером 6. Открываем номер 6 и проверяем. И это правильный ответ. Еще 1 балл. Алия, в какой ячейке находится гостиная? 5. В 5. Вот так уверенно ответили. Давайте проверять. В 5, действительно. Ну что ж, на очереди 5 вопрос. А 5 вопрос мы, как обычно, разыгрываем с помощью наших игрушек. Берите игрушки. Как только я задам вопрос, кто первым нажмет, тот и будет отвечать. Внимание, вопрос. В какой ячейке находится спальня? Захра? В какой ячейке находится спальня? Тугызынчы. 9. Уверена? Да-да-да. Да-да-да, сказала мама. Давайте смотреть ячейку номер 9. Там находится спальня. Аплодисменты. Молодцы. После второго тура Зухра и Алия оказались впереди со счетом 6-4, но впереди третий тур нашей программы. Прежде чем начать третий тур нашей программы, давайте вспомним слова, которые мы сегодня выучили. Спальня – йокы бөлмәсе. Гостиная – кунак бөлмәсе. Детская – балалар бөлмәсе. Кухня – аш бөлмәсе. Чулан – щелан. Уважаемые команды, сейчас вы услышите песню, посвященную теме квартира. Там будут разные комнаты, разные слова, но ваша задача написать только те слова из этой песни, которые мы сегодня выучили. Если вы готовы, то внимательно слушаем. Kişisinde de besi yok, divan ortunda da besiyim yok. Konak bölmesinde besiyim yok. Besiyim bilen kaşışla oynayım. Ol menden kaşa, hemen ana ezilim. Urundık aslında besi yok, kimler şkafında besi yok. Paravat üstünde kımarlı, yıkı bölmesinde. Вот такая игра, вот такая песня. Итак, давайте узнаем, как же ответили наши команды. Алия, Зухра, что написали вы? Аш бөлмәсе, кунак бөлмәсе, йокы бөлмәсе. Я принимаю этот вариант ответа. Так, Алия, Алмаз. Аш бөлмәсе, кунак бөлмәсе, йокы бөлмәсе. Йокы бөлмәсе. Обе команды дали одинаковые варианты ответов. Давайте услышим правильный. В этой песне прозвучали следующие слова. Аш бөлмәсе, кунак бөлмәсе, йокы бөлмәсе. И обе команды получают по 1 баллу за правильные ответы. Пора подвести итоги нашей игры. В сегодняшней программе побеждают Алия и Зухра Фейзрахмановой. Мы поздравляем вас от всей души. И обеим командам мы вручаем подарки, которые, я думаю, что будут напоминать о нашей теплой и действительно веселой встрече. С вами было, если честно говоря, очень интересно, очень весело играть. Я надеюсь, что мы еще встретимся. Наша программа подходит к концу. Тапшырубыз азагына якынлаша. Дуслар, телләрне өйрәнегез, туган телегезне онытмагыз. На сегодня все. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз!